После того, как свяжете полностью ухо, нитку отрежьте, оставьте для сшивания, чтобы можно было пришить. Так, завязываем узел. Опа. И будем пришивать. Брови посмотрите, где вы расположите. Вот. Посмотрите, нужны они или нет. Так вот приложите, где примерно у вас должны быть. Вот возьмите красную нить, ротик наметьте примерно где, чтоб у вас уже мышь смотрелась. И только после этого мой совет: пришивайте уши. Опять же иголками примерно приколите, как бы вы хотели видеть. Ну вот, пришила я уши, брови. Теперь я вам покажу, как я вязала рот, а вы уже решаете, так вязать или по-другому. Вязала в 2 нитки, крючком 1,75, хвост оставляю подлиннее. Один, два, три, 4, 5. И вытягиваю нитку. Потом прикладываете, где вы хотите. А вот эти нитки заправляете. В иголку вставляете и выводите в любом месте. Эту сторону тоже эти нитки берете, заправляете в иголку и тоже выводите. Теперь я покажу, как я обвязываю, делаю рукава. Вязать нужно сверху вниз заходить. И начать лучше вот с этого места. Обвязывать буду в одну нитку. Можно было бы, конечно, сначала связать руки и сразу связать рукава. Теперь вывязываем 1, 2, 3. За следующую полупетлю цепляемся. Провязываем столбик без накида. Опять 1, 2, 3. За следующую полупетлю. И провяжем столбик без накида. Ну, вы смотрите, может, надо кому-то 5 воздушных петель, может, 3 хватит. Ну, это дело на любителя. 1, 2, 3. И столбик без накида. В общем, фантазируйте. В следующем ряду можно, допустим, 4 воздушки связать, в следующем 5. Но это уже на ваше усмотрение. Может, вообще вы другой узор здесь свяжете. Ну вот, обвязала я 2 ряда
арками из 3 воздушных петель. И теперь я решила обвязать пико. Значит, ряд закончила, провязываю 1, 2, 3. В место соединения заходим провязываем столбик без накида и уходим в следующую арку. И опять вяжем 1, 2, 3. Заходим в место соединения. Провязываем столбик без накида и уходим в следующую арку. 1, 2, 3. Столбик без накида и в следующую арку. Вот, в принципе, так я решила обвязать пико. Ну, а вы смотрите сами, кому как понравится. Так, закончила я обвязку подола. Вязала практически как рукава. Только вот здесь я арки вязала по 3 воздушные петли. Здесь тоже у меня было 3 воздушные петли. И пико вязала тоже из 3 воздушных петель. Так, 1, 2, 3. Пико было. То юбку я вязала на 4. 4 воздушные петли. То есть 1, 2, 3, 4. Здесь тоже 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. И еще ряд провязала. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. А пико вязала точно так же из 3 воздушных петель. Вот, в принципе, и вся разница. И вот такая юбка получается. Надеюсь, я понятно объяснила. Теперь мы с вами свяжем хвост. Вязать буду в 2 нитки. Крючок 1,75. Как буду вязать я? Значит, оставляем кусок нити побольше. Делаем петлю обычную. И провязываем. Дальше делаем накид вот этим хвостом. Вот где у нас хвост нити. Накид делаем к себе. Причем накид не затягивайте. Если вы затянете, у вас хвост будет закручиваться, как у поросенка. Вот сейчас покажу. Видите, закручивается. Это поросятам такой хвост
хорошо вязать. Вот, закручивается. Поэтому, как я буду вязать? Опять делаю петлю. И вот этот накид я вытягиваю побольше. Подлиннее. И только потом провязываю. Опять к себе вытягиваю и провязываю. Вытягиваю и провязываю. И вот так хвостик вяжется. По крайней мере, я буду так вязать. Вот связала я небольшой такой хвостик. Где-то примерно 9 сантиметров. 9-10 сантиметров у меня получился. Теперь нитки обе обрезаем. И вытаскиваем. Вот здесь узел не завязывайте, иначе некрасиво будет. Вот одну нитку мы пропускаем внутрь шнура. Так. Чуть-чуть натяните, обрежьте и растяните. А этой ниткой пришиваем хвост. Кстати, хочу сказать, после того, как вы детали пришиваете, узлы не завязывайте. Просто иголку прокалывайте и старайтесь попадать между столбиками. Вот вывели нитку. И опять в это же место, но в другой точке выведите. Так. И опять сюда же. А в другой точке выведите. Узлы здесь абсолютно не нужны. Затем чуть-чуть натяните и отрежьте. Все, и оно уйдет внутрь, хвост весь. Ну, вот такой хвост получился. Так, в крайнем случае его можно закинуть на руку, на лапу, либо, чтоб не мешал, вот так. Теперь я вам покажу, как я буду вязать бантик, а вы уже там смотрите, может быть, кто-то получше свяжет. Берем красивую нитку, значит, взяла в 2 нитки, она тонкая, и крючок 1,75. И вывязываем 1, 2, 3, 4. 2 накида. И вывязываем столбик с 2 накидами. 1,
2, 3. С петлями подъема 4 получается. 1, 2, 3, 4. И опять вяжем 4 воздушки. 1, 2, 3, 4. И соединяем соединительным столбиком или соединительной петлей. И опять вывязываем 4 воздушки. 1, 2, 3, 4. И вяжем точно такой же лепесток. И теперь начинаем обвязывать. Воздушные петли. Здесь у нас 4, провяжем 5 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5. А сюда 2 столбика. 1, 2. Под следующую арку 1, 2. И эти воздушки обвязываем 5 столбиками без накида. 1, 2, 3, 4, 5. В центр соединяем и обвязываем следующую сторону. 1, 2, 3, 4, 5. Так, обвязывайте до конца, и дальше я вам покажу. Так, обвязала я вторую половину. В центр соединяем. И дальше вяжем цепочку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ну вот пока я 12 свяжу, да? Дальше вы поймете, в чем суть. Может быть, надо подлиннее будет связать. Так, теперь затягиваем. Смотрите, нитку не порвите. И вот эту цепочку укладываем назад, перебрасываем наверх, чтобы было вот такое красивое соединение в центре. Вот, можно потуже затянуть. Можно еще один оборот сделать. Тогда вот эту цепочку надо длиннее вязать. Вот, давайте. Это надо примерять. Я уже даже петли не считаю. Вот, посмотрим, насколько хватит. Так, здесь затянули. Укладываем. Это лицевая сторона, значит, пошла она у нас на изнанку. Теперь на лицо. И еще один оборот делаем. Здесь все расправляем. И укладываем. Вот таким образом. А то как нитки наматывают, вот, берут нитки наматывают. Мне не нравится.
Вот я решила связать вот такой. Ну, как говорится, хозяин-барин, вам решать. Значит, подтягивайте, чтобы все у вас разложилось, расправилось, аккуратно было. Вот. И на обороте закрепляете. Ну и теперь осталось нам только сделать усы. Я брала черный ригелин. И вот в нем черные жилы. И ножницами отрезала. Они тут разделяются, жилы. И хорошо вытаскиваются. Вот. Как их крепить? Как крепила я. Так, распределили. Вытаскиваем один ус. И где-то в середине берем клей хороший. Или какой будет уже под рукой. Вот так капаем. И вставляем. Вот доходим до клея аккуратно и потом резко. Раз. А лишнее можно убрать. Когда все приклеются усы, подрезаем и зажигалкой оплавляем. Что делать, если у кого нет ригелина? Берем щетку, желательно с длинным ворсом и черного цвета. Причем берем жесткую такую, не натуральную, а синтетическую. Берем плоскогубцы и выдергиваем. Вот они выдернутые. Уже готовые усы. Только щетку брать черного цвета. Вот я выдернула. Вот отсюда. Все. Потом расправляете. И сколько надо вставляете. Можно вот таким методом воспользоваться. В любом браузере. Вот я открыла Яндекс. В поисковой строке набираем сайт Pinterest. Enter. И вот этот сайт появляется самый первый. Нажимаем на него. И здесь в строку поиска вбиваем санки амигуруми. Enter. И вот, пожалуйста, вам тут и амигуруми игрушки. Вот санки, смотрите, какие даже брюкским кружевом связаны вроде. Так, ищем. Вот эти санки, по которым мы готовили свои. Здесь много разных. Всего много на этом сайте. Очень интересный. Ну вот мы распечатали этот шаблон. Перенесли на гофрокартон от старой коробки. Ну, у кого что будет под рукой. И оклеили самоклеющейся бархатной бумагой. Теперь берем наклейки. Их в фикс-прайсе очень много всяких разных. Вырезаем фрагмент и наклеиваем. Украшаем. И вот две такие мышки у меня получились.
Теперь берем санки. Даже не санки, а сани. И едем на корпоратив новогодний. Всего вам доброго. Спасибо за внимание.